Национализм он должен быть сытым, ну, то есть он должен быть обеспечивать для большинства э, коренного населения возможность иметь трех и больше детей. Вот. Только так. А обеспечить это может только государственная собственность на средства производства. Вот. В этом социал-национализм. Нельзя руководствоваться либеральными ценностями ценностями индивидуализма, эгоизма и прочего вот в этой ситуации. Потому что получается так, кто-то там, там за меня поит, вот, а я здесь буду топтать под себя, и, например, мне будет абсолютно пофиг для всего остального общества. Операция взятия Мариуполя, это был документ на 20 страницах. Это, это отработанный чайный документ с кучей карт, приложений с э, планом и, и с, всем, всем остальным. Я не знаю, как, на тот момент кто-то у нас в АТО планировал так операции, как было спланировано штабом возглавляемого билета. Это важный критерий, по которому, собственно, строится боеспособность. Все началось не с Майдана, и не Майдану все а началось это ну, я бы так сказал, что началось действительно в 1991 году. Вот, и э, то поколение, которое как раз тогда родилось, это оно сейчас на самом деле, это уже даже не выросло. Оно уже сейчас выросло, и оно отстаивает свое право на жизнь в рамках того, как они это видят. Основной контингент ударной силы революции. Тех же футбольных хулиганских, фанатских организаций, это именно это поколение. И они все очень правильно. Они достаточно дальше будущие, чем, чем мы можем себе это представить. Вот. И это именно их история сейчас. Это уже даже, не, это, это даже не, уже не наша с тобой история, что за этот период успел очень вопреки всему вопреки разрушению всех государственных систем и механизмов, все-таки успел состояться такое явление, как средний класс. То есть людей, создавших что-то самостоятельно. Потому Майдан не закончился, и если оценивать временной отрезок, то при, нынеш... при сохранении нынешней тенденции к повышенной народной активности и пристальному вниманию людей к положению в обществе, я думаю, что понадобится лет пять только на то, чтобы выйти на какие-то, даже не на позитивные сдвиги, а просто на понимание направления движения. Система распределения справедливая, это только сильное государство. thank you